Саня, ты что, там спать собрался? Сейчас упадешь ведь? Там все спят. Леша, отойди. Дали покататься, люди добрые. Спасибо вам, люди добрые. Ну чё, как на УАЗике? Нормалек? Сашка, у тебя там как? Итак, пробки в нашем лесу. Пристегивайте ремни безопасности. Вот я вижу, подъемка он будет разворачиваться. О, повеселил, да? Дядь Миша, а его быстрее нельзя? А зачем? Надо. Не надо. Нет, видишь, это как бы в лесу, это... Сашка, отойди. Иди вон сюда. Вовка, отойди оттуда. О! Нормально. Да. Видео. Нормально. Да где там попить? Да что? Тут помочь. А. Сам поводок носит. Фу! Я не фу! Он не понимает. Подожди, Аша. Ты меня перевешиваешь. Тут-то вообще не страшно. Да, дядь Мир сейчас проедет. Даже не заметит. Вот это вот то, что туда.